Бить, чтобы потом не мучал. Э, любимые, простите за поведение чужой... Я не знаю, чужой... с Что? Да то я Лене сказал. Ну, вот это вот вот так у нас часто бывает. Кто кому что сказал, не зрозуміло, но потом начинается между собой. Любимые, простите за промедление, чужой убитый ноутбук лишает возможности скоропечатания. Валера, а можно я завтра в эфире после песни «По морозу» скажу, что это мой друг Сараула? Юля, люблю вас двоих одинаково. Много бла-бла-бла, еще чуть-чуть. Слушая обращение к народу, без пяти замирает страна. Президент изречет с Новым годом и по тексту там бла-бла-бла-бла. Заливая шампанским колбаску в оливье, ковыряясь едва, то столкаем за дружбу, за счастье, чтобы могло, чтобы стоял бла-бла-бла. Кум с соседкой куда-то пропали, прихватив коньячок со стола. Через пять минут слышим из пальми матку мы, ах вы ж, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Шкурку с курицей ты доедаешь, пять минут на прощание, пора. Тут вопрос, ты меня уважаешь и опять до утра бла-бла-бла. Чтоб в фантазиях не заносило, прекращаю свое бла-бла-бла. С Новым годом, чтобы все вы жили и была Украина жива. Лариса Бойко, еще раз вам дякуем. А талант точно наявный. Еще, любые друзья, аминь Новый Рик.